За 2014 рік у Слов'янську та Славянському районі було зареєстровано 45 випадків захворювання на туберкульоз, у тому числі 42 особи захворіла на туберкульоз легень. Інші три випадки позалегеніви. Загальний відсоток захворюваності за минулий рік вирухувати немає можливості. Рух людей по області зашкалює. Так у Славянськ прибуло 12 людей із активним туберкульозом. Виїхало 9 осіб. зв'язку зі військовими діями дуже усілились міграція. Спочатку уїжджали наші хворі. куда-то, потому что люди спасали свои жизни. Естественно, некоторый процент больных у нас выпал, они остались без лечения или прервали лечение на какое-то время. То же самое сейчас мы наблюдаем с теми мигрантами, которые приезжают к нам. Вы знаете, что в Светогорске сейчас количество переселенцев больше, чем количество населения. И среди них выявляем туберкулез, и не просто туберкулез бациллярный, туберкулез с детьми проблема остается очень большая. Следующей проблемой, которая у нас в городе сейчас является очень актуальной, это повышенная лекарственная устойчивость препаратом. На початку 2015 года на диспансерном облике зарегистрировано 87 хворих на активную форму туберкулезу. Найчастіше зустрітися с хворобою можно в міському транспорте. В основном мужчины, хотя сейчас уже сравнивается и мужчины, и женщины. Но подростки нам дают непредсказуемый туберкулез. Дело в том, что они ослаблены гормональной перестройкой, поэтому сразу дают и бацеллярный туберкулез, и с деструкцией, и Серьезно тоже прошу отнестись, потому что сталкиваюсь, что некоторые подростки отказываются от флюорографического обследования. Мы манту делаем от 0 до 15 лет, а потом ежегодно обследуем подростков флюорографически. Ну, вот некоторые говорят: я не буду делать, я сделаю там когда буду поступать в университет. И пропадает вот этот период, выпадает вот сейчас, сейчас, в связи с тем, что мигрируют люди, они опять лечатся неправильно, неконтролируемо. Некоторые не доходят к нам, те, которые болели и состояли на учете раньше. Чтобы от этого страшного захворения, лекарь рекомендует жителям Славянска дотриматься наступных правил. Мне хочется попросить всех жителей Славянска очень серьезно относиться к проблеме туберкулеза. Как можно себя обезопасить? Ну, во-первых... Профилактика. Профилактика, там два направления, есть специфическая и неспецифическая профилактика. Специфическая это, – БЦЖ. БЦЖ начинает с роддома э и потом ревакцинирует первый класс и девятый класс. Поэтому хочется мамочек попросить, чтобы они не отказывались от БЦЖ в роддоме. Чем чревато? Дети имеют несовершенный иммунитет. Поэтому очень много у маленьких детей туберкулезных менингитов. Смертность очень высокая. 70-80% может быть от туберкулезных менингитов. Это, во-первых, не специфическая профилактика. Это соблюдение правил личной гигиены. Обязательно мы, естественно, ходим, мы э, не знаем, с кем мы общаемся. Пришел, помыл руки, влажная уборка. Все это надо соблюдать. И Следующее направление, на которое я бы хотела обратить внимание, это ранее диагностика. У взрослых это флюорографическое обследование. Не стоит забывать об этом и обязательно раз в году, потому что у нас неблагоприятная обстановка обследоваться взрослым. У детей это туберкулино-диагностика.